Добрый день, меня зовут Шикова Татьяна, я специалист линии консультаций компании Soft Union. Сегодня хотела бы поговорить с вами про перерасчет больничных листков по сотрудникам, по ком был отправлен реестр 65+. Они у вас, возможно, приносили справочки о среднем заработке, в случае чего у них происходит перерасчет этих больничных. Давайте посмотрим, как это отображается у нас в программке. У нас есть больничный листок по сотруднику. Я думаю, вы его заполняли так же, как и я. Ставили галочку, что это карантин по коронавирусу. Тут номерок сам присваивался. Указываете период оплаты. То есть обязательно у сотрудника должен быть указан возраст более 65 лет. Вот, вид пособия карантин. И вот в таком виде вы отправляли реестр, формировали. И отправляли его в ФСС. У нас контроль тут не проходит, потому что не заполнены сведения по сотруднику. У нас тема пример для учебных целей, поэтому, пожалуйста, прошу не обращать на это внимание. То есть вот таким образом мы с вами отправляем реестр сведений для начисления пособий, записываем его и закрываем. Ну, представим, что мы его с вами отправили, да? После этого у нас ФСС присваивает номер больничного листочка, который мы можем найти в нашем кабинете страхователя на сайте ФСС. Некоторые не заводили его, просто позвонили в ФСС и попросили сказать эти номера. Ну, предположим, что там что-нибудь подобное было, да? То есть вот такой у нас указался номер листочка нетрудоспособности. Мы опять же все это в программке провели и оставили. Вот. Потом предположим, что у нас пришел сотрудник со справочкой о доходах. Она у нас создана, но помечена на удаление. То есть мы ее сейчас проведем. Проведем этот документ и попробуем перерасчитать вот прямо здесь этот листок нетрудоспособности. То есть после того, как сотрудник принес справку, мы не создаем новый листочек, мы прям перерасчитываем тот, который у нас уже есть. Но есть определенные моменты. Смотрите. Если вы звонили в ФСС и уточняли номер больничного листочка, это, конечно, хорошо, упрощает вам немножко работы, но по-хорошему нужно зарегистрироваться на сайте ФСС, создать кабинет страхователя, потому что в случае перерасчета необходимо еще будет указать ту медицинскую организацию, которая указана в больничном листке, указать ее верный ОГРН и также указать врача. То есть это обязательные поля для заполнения при отправке перерасчета. То есть таким образом мы с вами получаем возможность отправить этот больничный листок. Если вы этого не сделаете, больничный листок у вас не уйдет. То есть пишите здесь какую-то вашу медицинскую организацию, которая присвоена и так далее. Все это сохраняете, закрываете. И приходите в заявление. Что нужно указать в заявлении? Здесь нужно указать, опять же, дату и выбрать «Перерасчитать ранее назначенное пособие» и записать «Закрыть». После этого взять и в этом же документе перерасчитать этот больничный листочек. Смотрите, что у нас получается. Средний заработок у нас появился. Он намного больше, чем МРОД, почти, да, в 2 раза, даже не в 2, а больше, да, он у нас, вот, больше. Поэтому, вернее, не поэтому, нам нужно разобраться, почему так происходит. В настройках больничного листка указана галочка. Да, сейчас она мне, к сожалению, подвисает, потому что я работаю во фреш-версии, и здесь вот у меня 100%, да, стоит галочка «Сумма больничного за месяц не больше МРОД». Она у многих тоже, я думаю, будет стоять. Вот, поэтому вы, пожалуйста, снимите, чтобы у нас больничный правильно перерасчитался, иначе у нас больничный больше МРОД не считается. Вот, у нас средний заработок есть, и сумма документа у нас увеличилась. У нас стало 8284 рубля 92 копейки. Таким образом, мы проводим этот больничный листок. И создаем новый реестр. Новый реестр мы создаем.
и смотрим нашу сумму к выдаче. Все правильно. То есть дату мы можем указать, ну, там, перерасчета, пусть это будет 8 число, да, или, ну, я не знаю, что поставите. И в самом реестре мы заходим, ставим галочку «Перерасчет», указываем код причины и текст причины. Пишем, например, справка о среднем заработке. Сохраняем и закрываем. Ну, вот тут же опять у нас данные по паспорту, у нас даем пример, поэтому вот так. И таким образом вы его заполняете и отправляете. Или же формируете файлик и отправляете через какую-то другую программу. Для Камина 3.0 все то же самое. То есть, да, там интерфейс отличается, но по своей функциональности в части заполнения и перерасчета больничных листков здесь все идентично. Поэтому те, у кого Камин 3.0, можете тоже использовать этот способ. И, естественно, у вас там нет возможности отправить сразу в ФСС. Вы можете сформировать файлик и выгрузить его, отправить через бухгалтерию или же какую-то другую стороннюю программу. Может кто-то отправлять через ФСС. Вот, ARM FSS, да, или еще что-то. Поэтому вот, пожалуйста, такой способ. Используйте. Справка о среднем заработке, если кто не знает, у нас вводится на вкладке «Налоги», корректировка. Создается документ корректировка, выбирается вид корректировки доходов с предыдущего места работы, ставится галочка и заполняется база. Ну, хорошо бы, конечно, еще указать страхователя. Вот, в учебных целях мы его не стали указывать. Но, собственно говоря, вот и все по поводу перерасчета наших пособий для сотрудников старше 65 лет в период коронавируса. Вот, поэтому, надеюсь, вам было полезно. Если есть какие-то вопросы, пишите их в комментариях. Постараемся на все на них ответить. А также хочу поблагодарить фирму Камин за разъяснение по этому вопросу, потому что была у нас небольшая сложность в решении этой задачи, не знали, что делать. Вот, разработчики Камина, конечно же, очень помогли, и мы решили составить вот такой небольшой видеоролик по решению данной проблемы. Поэтому спасибо им большое. Вот, ну и вам, конечно, спасибо, дорогие пользователи, что нас смотрите. Также можете к нам обращаться на линию консультации. Номер телефона для Белгородской области 520911. Если кто из других областей, у нас код региона 4722. Вот, поэтому, пожалуйста, набирайте. Ну все, спасибо за внимание. До свидания, всего доброго.